Главный радикал Украины Олег Ляшко. Вот что пламенный борец с ватой и с коррупцией задекларировал за прошлый год. Кстати, удивился я. Не думал. Доходы. Зарплата 174 тысячи, а за Витчуджиня майна больше 800. В сумме получилось миллион с копеечками. Миллионер тоже гривневый у нас Ляшко-то, а? Вот вы думали или нет, что такое может быть? Почему нет? Просто тут основная масса за счет отчуждения имущества. Да, да. Что-то продал. он продал, да-да. Но э, живет он контакт на хорошем уровне имея вот такие вот Toyota это правда есть mercedes-benz ну, там, им там по 10 лет ну, по 12 на самом есть. деле очень часто знаете как вот такие политики профессиональные они могут пользоваться транспортом и даже иногда квартиры. гараж есть даже да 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 они могут пользоваться как бы это будет на 127 квартире. квадратов гараж ну, вот не маленький да да это хороший гараж. Мне. квартиру Да, В новом доме, в новостройке, да? Там в гараже можно играть в мини футбол. Так есть что ставить в такой гараж? Смотрите, такая это, кстати, уже графика наших партнеров из Слова и Дела. Вот они все это нарисовали. Смотрите, такая строка интересная. рухомисть за 180 квадратов. Интересно, что там прячет главный радикал страны? Ну что сказать, ну две квартиры есть не, ну может быть, знаете, это же разного рода баня строения, может, а? раз, ну, может быть, может огромная да, баня, 180 да. квадратов баня. Ну, ну нет, ну, так знаете, э, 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 те, кто может, может себе позволить, они же строят не просто баня, там же рядом, э, собственно, с баней, вот э, э, может быть. Да, э, э, зал для игры в бильярд, там или во что-нибудь еще. Карманный футбол. По-разному. Может быть, да, бассейн, кстати говоря, да, некоторые да, могут да. иметь, да. Как это может да. быть, да?